Тут деревья скрипят просто как стоны умерших душ. Ну вот. Что такое блогерство в лесу? Надеюсь, за нами никто не идет. В общем, это тропинка, это аллея. В общем, я уже второй раз по ней иду. Это рядом с моей дачей. И, в общем-то, я ее осваиваю как прогулочный маршрут. Думаю, здесь ничего страшного не должно быть. В общем-то, а именно стая бездомных собак. Хотя мне и говорят, что бояться надо людей, но я боюсь не людей. Нет, друзья. Я боюсь всяческих духов, сверхъестественных существ, ну и собак. Только сейчас опять начитался в интернете, насмотрелся, что насколько спасения от них нет, а я вон в одной футболочке. Все. И, кстати говоря, вот это Вэлсдури, вот эта птичка, да? Это зяблик, как выяснилось. Вот забавно. Все знают это имя зяблик, но никто не знает, как он поет. Ну ничего, я довольно-таки быстрым шагом иду. Думаю, что 6 километров по Яндексу измерял. Думаю, это будет где-то чуть больше часа. Двигаемся.